Уважаемые коллеги, ну, мой доклад будет в некоторых местах перекликаться с тем же говорила Екатерина Игоревна, но потому что проблема действительно большая во всем мире, и слава и богу, у нас в стране об этой проблеме начали наконец-то говорить. Но ну, по распространяемости дозы, как говорила Екатерина Игоревна, превышают все остальные заболевания инфекционных паразитов, как видите, по данным Всемирной здравоохранения больше половины нашего человечества на земном шаре встречается с различными паразитами. Ну, в зависимости от того, какой паразит, может быть цифра будет виде это 1, 2, 10 миллиарда Всего известно на сегодняшний день 342 вида гельминства. Если говорить о нашей стране, то у нас встречается зависимость зависимости от года от 25 до 30 видов В основном преобладает это энтеробиоз 74%, 22% аскаритоз, 3 фацифолез 3%, ну и на все остальные элементы, которые уже говорили, приходится где-то около 1%. Так вот, я хочу на примере вот здесь данных 2008 года продемонстрировал, какие же гельминты встречаются на Украине. Ну, в первую очередь, как уже мы с вами говорили, это аспиритоз, энтеробиоз и э, трихоцифалез. Основная это более 70%. А тут вы видите и другие гельминты, и карликовые угрицы, трихинелы, трихострангелоиды, и филярии, и терофилярии, антиростомы, и далее Э ланцетоподобные сосальщики, пастеловые, кинококи, там свиные цепни, бычьи цепни, там карликовые цепни, собачьи, свинячие цепни. То есть, вы вот видите, какой большой спектр различных гельминтозов встречается на Украине. То есть не только энтеробиоз, не только трикотрифолез и не только аскоридоз. Ну, этот слайд показывала Екатерина Игоревна. Я просто хочу на что обратить ваше внимание, что э если ну, приблизительно на лечение, после лечения гельминтоза тратится от одной до трех упаковок антигельминтного препарата, то вот где-то около 6 миллионов у нас было продано антигельминтных препаратов в 2009 году, значит где-то 2, а может быть, даже больше миллиона ежегодно людей лечится от гельминтоза. У нас в стране это ежегодно. То есть цифры э, поражающие. Зачем от бройлер? Вы знаете, есть интересные в литературе данные о том, что бронхиальная астма, к примеру, протекает намного легче на фоне заражения гельминтозом. Существуют даже методы, вернее, разрабатываются даже методы лечения бронхиальной астмы путем заражения людей. Существуют экспериментальные исследования, которые показывают, что язвенный калий можно лечить так же, заражая людей ну, вы знаете знаменитые таблетки от похудения, где, в которые были заложены яйца гельминтов. То есть, в принципе, может создаться впечатление, что зачем их лечить, эти гельминтоны, э, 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 когда в принципе можно их использовать, ну, как на благо человечества, что ли. Но, есть но. Э, Во-первых... Э Паразитарные заболевания, особенно в острой фазе, есть сильным аллергизирующим фактором, вплоть до возникновения анафилактических реакций. Это первое. Далее, паразитарные заболевания могут приводить к приобретенной иммунологической недостаточности. Описана онкогенность вирусов, вирусов, гельминтов. Более 40 видов гельминтов на сегодняшний день предполагается как причина развития раковых заболеваний у человека. Ну вот, э, точно доказано, что, к примеру, шестосомы могут вызывать раковые опухоли печени и мочевого пузыря. Есть сведения о том, что рак печени тоже может возникнуть на фоне эхинатокоза печени. Дальше. Нарушения усвоения пищи и хронической интоксикации могут э, э, замедлять психофизическое развитие ребенка, снижают его э, стойкость и адаптацию, э, создают условия для развития различных хронических и острых заболеваний. То есть часто болеющие дети очень часто э, поражены теми или снижение эффективности вакцинации. Ну, пару слов об этом сказала Екатерина Игоревна, а я хочу вот дальше продемонстрировать данные из литературы. Мы мало говорим о, о, том, что одним из условий вакцинации, о, ну, неэффективной вакцинации может быть поражение человека гельминтоз. У нас собачка, кошка, Екатерина Игоревна говорила, а я хочу продемонстрировать данные литературы, что касается человека, что касается детей. К примеру, наиболее сильное угнетающее действие на формирование постфункционального иммунитета дают аскоридоз и токсокороз. 65,3% реглазирований не имеют защитных титров против детей ну, после проведенной иммунизации. Или, в случае аскоридоза, 12% через 6-12 месяцев после ревакцинации тоже не имеют защитных титров, а в контроле это 5%. Данные статистические подтверждены. И э, также гельминтоз повышает вероятность возникновения постфакцинальных осложнений. Вот вам не все так просто в этой жизни, как казалось Ну, вот астрицы наиболее распространенные, они тоже снижают уровень э, постфакцинального иммунитета против дифтерии и против войны. Ну, все на И какой же вывод из Наличие гельминтов в организме угнетает развитие поствакцинального иммунитета. Перед вакцинацией необходимо обязательное обследование на гельминты. И для получения надежного поствакцинального иммунитета перед плановой иммунизацией детей необходимо проводить дегенетизацию. Ну, если есть гельминты, понятно, что все подряд кормить антигенетическими препаратами не стоит. Что касается лечения гельминтоза или проведения гельминтизации. Опять-таки я немного повторюсь, но вот это антигельминтные препараты, которые зафиксированы ну, в таком довольно среднем нашем справочнике, это компендиумы. Вы видите, имеется 7 антигельминтных препаратов, и в том числе альбиндозол, о котором уже поговорили. Почему альбиндозол действительно во всем мире считается препаратом номер один при лечении гельминтоза? Во-первых, широта спектра Вот на данном слайде вы видите, показаны э, вот эти вот... Э, а есть а, есть. Вот, пожалуйста, альбинозол, крестики, а тут различные элементы. видите, больше всего крестиков у альбинозола. То есть это говорит о широте... А широте... О широте о И, конечно, не а, я забыл. Прошу прощения. Вот то же самое касается альбинозола, у него тоже... Крески. Ну вот эффективность. По данным литературы, видите, при различных герметозах эффективность бендозола, при энтеродиозе 100%, процентов астеридозе 99%, но при других гельмитозах немного ниже, но тем не менее довольно высокая эффективность. эффективность 80%. Ну, это уже говорила Екатерина Игоревна, существует нет, три формы по сегодняшний день биндозола в виде вармила у нас стране то есть различные формы на любой вкус и цвет, то есть повышается комплайнс приема препарата. Принципы назначения антигельминтной терапии. Первое, это, ну понятно, применение препаратов прямого антигельминтного действия. Далее, назначение антигистаминной Почему? Потому что на фоне применения антигельминтных препаратов прямого действия ну, происходит погибель гельминта, происходит разложение гельминта в организме человека, потому что некоторые из них не выводятся из организма, происходит сасывание продуктов разложения гельминта, это является мощным сенсибилизирующим фактором на организм ребенка. Применение антиоссорбентов с той же цели, для того, чтобы предотвратить всасывание продуктов жизнедеятельности и продуктов распада гельминтов на фоне антигельминтной терапии. Ну и так называемая вспомогательная терапия гельмин не безразличны для организма, мы с вами об этом уже говорили, поэтому в зависимости от того, как нарушается как функция какой системы, в зависимости от этого проводится коррекция. Это могут быть и пробиотики, и ферменты, и желчегонные, и средства так далее. Ну, об этом говорила Екатерина Игоревна с целью предупреждения побочных эффектов, различных нежелательных эффектов при проведении терапии терапии должна проводиться в три этапа. Первый этап – это такой подготовительный этап, то есть мы даем антигистаминные препараты вместе с энтеросорбентами, это где-то в течение 3-5 дней. Второй этап – это, собственно, антигельминтная терапия. Мы не прекращаем дачу энтеросорбентов и антигельминтов для того, чтобы опять-таки предотвратить вот возможное воздействие на организм продуктов распада жизнедеятельности глимитров. Ну и третий этап – это ну, как бы восстановительный этап, то есть применяется так называемая вспомогательная терапия, о которой я уже говорил. Ну, вот я это показывала, но прибыль мы просто иллюстрируем это антигистаминный препарат третьего поколения. Почему вот третье поколение все-таки считается вот при таких процессах лучше? Потому что помимо блокады H1 рецептора еще препараты третьего поколения обладают противовоспалительным действием. А любой гельминтоз сопровождается воспалением в том или ином органе. Поэтому, конечно, дополнение противовоспалительного действия, которое имеется является очень важным. И Очень важное условие, на котором я хочу обратить вот ваше внимание, это детимунитизация должна проводиться не только у ребенка, а и у всех людей, которые имеют контакт с этим ребенком. Мама, папа, бабушка, там няня и так далее. Почему? Потому что иммунитета стойкого не вырабатывается при гельминтозе. Особенности таковы, что возможно реинвазия только ребенок избавился от гельмитов, человек, который имеет эти гельмиты, может подзаразить этого ребенка, и по новой будет гельминтоз. Поэтому надо проводить гельминтизацию обязательно всех людей, которые контактируют с данным ребенком. Что касается профилактики. Я противник того, чтобы всех подряд раз в полгода кормить антигельминтными препаратами. Но есть категория людей, у которых риск заражения гельминтозами или инвазии гельминтозом Довольно высокие, в первую очередь, это дети закрытых коллективов. Вот тот же энтеробиоз Екатерина Ганна, говорил, что 20 россияне дают больше 30% детей из коллективов пораженных энтеробиозом. Далее постоянные контакты с животными, кошки, собачки и так далее. Вы знаете, они гуляют на улице, они там играют в песочки и так далее. То есть вероятность поражения гельминтами этих животных высока. Но есть целый ряд гельминтов, те же как сакары, допустим, они еще называются собачьи аскари. Поэтому, конечно, контакт с животными тоже есть угроза для заражения гельминтами. Контакт с землей, вы знаете, даже есть такая такой вид гельминтоза, как гельминтоз, когда гельминт откладывает яйца в почву, яйца эти там созревают, а потом через почву происходит заражение человека. Поэтому, конечно, если человек контактен с частной землей, тоже желательно ему проводить медикаментозную гельминтизацию. Ну, пребывание в странах с высоким уровнем, ну, в первую очередь, это страны Юго-Восточной Азии, Африка и так далее, где высокий процент поражения населения гельминтами, поэтому если человек поехал туда на отдых или на командировку и так далее, то, конечно, по прибытии его оттуда желательно провести непрофилактическую профилактическую Ну и подготовка пациентов к вакцинации, об этом я уже говорил. Обязательно надо обследовать, и если мы находим гельминтов ребенка, то обязательно перед тем, как сделать вакцинацию, надо провести регионализацию. Благодарю за внимание.